А? Думаешь? Вот он идет, смотри какой. А можно сделать так, чтобы экранчик был? А вот это что такое? Это не знаю. Умник какой-то. Его повесили, да. Смотри, с маленьким. Маленький. Какой он классный! Офигеть! Это он, смотри, какой членик у него. Так, он у меня не отберет камеру? Какой же он крутой, блин. У меня членик болтает, смотри. Где? Блин, вот этот вообще какой-то грустный. Они грустные все. Вообще, я вот смотрела про них передач, что в Таиланде к ним хорошо относятся. Потому что это типа национальное состояние. Так, ну где Павел? А еще? А?